Да что с тобой случилось? Ведь раньше ты... Ничего такого. Всего лишь война. Здесь погибло слишком много людей, и их боль заставила меня повзрослеть. Даже капризный ребенок, познав боль, может стать взрослым. Боль изменяет слова и мысли. Да, тот, кто был человеком, стал Богом. Теперь мои слова — это слова Бога, мои мысли — это мысли Бога. Став Богом, я увидел то, что не дано видеть людям. Теперь я могу такое, что никогда не сможет повторить человек. Это и есть эволюция. Я очищу этот погрязший в войне и боли мир. Таково назначение. С помощью Биджу я создам новую запретную технику. Технику, которая в одно мгновение может уничтожить целую страну. Все страны воюют между собой. Как, по-вашему, их можно остановить, Джирайя-сенсей? Об этом я тебя и спрашиваю. Отвечай на вопрос. Люди, весь мир познает, что такое боль. И этот страх станет лекарством, которое остановит войну. Этот мир не достиг пока состояния равновесия. Можно сказать, что он еще растет. Боль заставит мир повзрослеть, как в свое время заставила меня. Ведь наш мир еще совсем ребенок. Значит, принеся боль всему миру, ты хочешь заставить его повзрослеть? В этом ты видишь свое предназначение? Совершенно верно. Ваш так называемый мир для нас значит лишь жестокость. Вы считаете себя главными в этом мире и не в силах даже задуматься о собственной смерти. Из-за вашего мира вы потеряли способность здраво мыслить. Убийцы будут убиты в ответ. Неизбежная участь, порожденная ненавистью. Вражда неизбежно несет смерть, страх и боль обеим сторонам. Великие страны тоже познали боль. Хватит тебе уже ею прикрываться. Же из того, что ты сотворил, можно назвать миром. Нельзя понять всю красоту леса, оценивая лишь одно дерево. Ты просто не в состоянии осознать истинное значение мира. Я прошу тебя не сопротивляться. Твоя смерть принесет мир на эту бренную землю. Да что же ты такое? Что тебе нужно? Зачем ты делаешь все это? Зачем? События всегда происходят без предупреждения, и лишь после становится ясна причина. Моя цель, которую я пытаюсь достичь, это то, что не удалось Джирайя-сенсею. Уже говорил. Принести на эту бренную землю мир и правосудие. Ты всех их угробил и считаешь, что у тебя есть право говорить о мире? Тогда скажи, в чем твоя цель? Тебя отмудохать и принести настоящий мир самому! Но как же моя семья? Мои друзья? Моя деревня? Вы, Шиноби Канохи, поступили с ними практически так же, как и я с вами. Отчего у тебя больше прав говорить о мире и правосудии? Наши с тобой цели очень похожи. Мы хотим принести мир, о котором так мечтал Джирайя-сенсей. Мы друг от друга не отличаемся, поскольку действуем, опираясь лишь на личное представление о правосудии. Правосудие, которое я обрушил на Каноху, не отличается от того, что ты намерен сделать со мной. Боль от потери близких одна на всех. Ты и я — две родственные души, познавшие эту боль. Ты ради своего правосудия. Я ради своего. Мы лишь два обычных человека, подталкиваемых разновидностью мести, что зовется правосудием. Однако, назвав месть правосудием, оно принесет лишь еще больше мести взамен. Породив таким образом замкнутый круг не... Мы живем в настоящем, скорбим о прошлом и гадаем о будущем. Такова природа истории.
Пора бы уже осознать, что люди по своей природе не в состоянии прийти ко всеобщему соглашению. Я заставлю этот мир познать боль. Страхом этой боли положу конец раздору. И приведу всех к стабильности и миру. Людей едва ли повернется язык назвать мудрыми созданиями. Иным путем мира от них не дождешься. Пройдут годы, и эта боль начнет утихать. Ее власть начнет ослабевать, и люди вновь окунутся в бездну бесконечных войн. И тогда они сами используют мое оружие и снова испытают на себе боль. Можешь считать мое понимание мира в корне неверным, но идея о мире, при котором все люди смогут понять друг друга, куда более абсурдна. Извращенный отшельник верил, что настанет эпоха, когда все смогут доверять друг другу. Ты поступаешь неправильно. Одни лишь слова. Что можешь ты, тот, кто даже не в состоянии ответить на мой вопрос? Да, все именно так. Вы, Шиноби Канохи, тоже убили моих родителей прямо у меня на глазах. Жертвы людей, защищающих свою любовь, порождают ненависть, позволяя нам познать боль. Возможно, ты стал отчасти познавать боль? Не зная их боли, тебе никогда не понять людей. А если и поймешь, это вовсе не значит, что они поймут тебя. Такова истина. Мы знаем, что такое боль, и стараемся быть добрее к другим. Боль помогает нам быстрее взрослеть, понять, что для нас важно. Ведь лишь повзрослев, мы начинаем осознавать цену нашим поступкам. Лишь тот, кто познал истинную боль, способен найти ответ для себя самого. Война несет лишь страдания, никому не давая счастья взамен. А смерть близких людей — самая страшная боль, какую только можно перенести. А вот почему мы держимся подальше от подобных мыслей. Особенно твое поколение, что не осознает до конца, насколько ужасна может быть война. Но для всех без исключения смерть кого-то не несет ничего, кроме боли, способствуя рождению ненависти. Чем больше будет бессмысленных жертв, тем сильнее ненависть и боль ран сердечных, что никогда не затянутся. Такова природа войны.